Это такие тачки, вы да, же как раз да. ними торговали. Я даже застал такие машины, а вы, наверное, их продали кучу. Не, у меня в основном были Миссибиси Кольт. И Цубиса Кольт были, вот такие точно бочоночки. Маленькие. Даже на автоматах. 90-е годы, 80 какие такие. а, так, а гольфы вообще, автомат? что вы тоже хорошие, за такую сумму все отлично. Смотрите, фары все. Блок фара, не одна пара, тоже отлично, девица. Чем она? Отличный пара? сильнейший. Это если для простого смертного, что у него денежек трохи насобирал, ему кататься тут, тут. Это очень красота. Резина хорошая, все, на титанах, ну, что еще нужно. И если еще человеку так вот прокатнуться где-то тут сюда, не тягать, ни на огород, ни мешки, ничего. А каком цвет машинки? Охра, золотистый. Охра? Золотистый. А Я... вы же знаете все цвета здесь старые, Я да, название? Скажу, у меня был автобус, и с таким цветом. Я им заправлял, что если мне надо кусочек денег, я там взял от шкарупил, пошел в ломбард, сдал, как, как золото, и мне дадут денег. Ай, Красавец, и бампер целенький, и все, и все, и фартук, и все целенькое. Это человек тоже любит. Он вот катается на морных, а любит и этот автомобиль.